Всем привет, с вами Вика. И я вам обещаю сегодня получается. Работает в этой версии. Не знаю, в 0.14.0 у меня все идеально работало просто. И вот так вот как-то работать должно, что ли. Я не понимаю. Так. И не загорается вообще. Я не знаю почему. Почему не работает? Может, у меня что-то не так? Но если проверять, я вот 3 раза проверяла как, у меня он не работает. Это вообще ужасно. И сегодня я вам покажу три вида этих лифтов. Погнали! Вот первый лифт, который я сама вам говорила, придумала. И вот так он делается. Стеночка липких поршней. Вообще не липких поршней, а вот тут вот верхний слой липких поршней. Все остальные слои обычные, то есть вот не липкие. Вот только внизу вот такие вот липкие. Ну вот. Потом не знаю, где вам показать. Наверное, я вот этот переделаю или сделаю 2 лифта. Скорее всего, сделаю 2 лифта. Лифт. Или у меня дома будет лифт. Я вообще не вникаю, куда этот лифт поставить. Хотя бы просто для проверки. Куда? Давайте этот лифт тогда заменим, потому что мне кажется, этот лифт не очень такой, а следующий он будет прикольный. Этот лифт следующий. Убираем эту стеночку. Так, мне мало процентов. Заходим. Убираем все. Ой. Что-то лишнее сломал. Так. Для этого нам понадобятся липкие поршни, любой материал, на котором будут подниматься люди. Любой, абсолютно. Потом у нас еще, да кажется, все. Больше ничего не понадобится. Только сломать все блоки. Ну и вот. Сейчас я сломаю всю мою конструкцию. Всю конструкцию мою. Блин, да что такое? Ладно. Мне этот лифт не жалко, потому что, мне кажется, и следующая конструкция у меня будет не очень. Но если стараться, то она может получиться очень даже хорошо. С помощью поршней
Сейчас мы отмеряем. Подождите, это я просто меряю вот этими, потому что нет блоков больше. Вот отсюда мы начинаем, да? Вот. Подождите. Да, вот. Так, вот такой стороной мы ставим поршень. Ставим все поршни так. И абсолютно все. Да, тут еще есть. Вот, все. Построили. Это как Теперь обратно залазим. Что-то... я поняла, в чем проблемка. Давайте тут провалимся. Давайте вот тут вот возьмем и провалимся. Так, застроим тут. И я поняла, почему у нас не получилось. Мы же только тут поставили. И вот тут нужно тоже. И тут тоже. Нет. Выключать? Да. А что такое? Я не хочу. Мне кажется, что это... Ну да. Опять же не сработало. Потому что... Вот где-то тут, наверное. Да, вот так подлезем. И все. Делается, нам не надо. Куда ставить надо? Что не сделается? Да, не сделалось. Теперь мы должны подкопать. Просто подкопать. Вот берем и подкапываем. Только сначала нам надо возобновить вот эти вот блоки. Но как-то сначала вот сюда. Нет, мне кажется, вот так. Когда он включен. Ну, вот так вот. Восстанавливаем.
2 блока, на самом деле. Том же. Включаем. А чтобы опустить этот лифт, нужно то же самое сделать, подкопать и все такое. Конечно, это будет не очень, но для меня это лучше, чем то у меня было. Хотя, может, то было лучше. Пишите в комментариях, что было лучше на самом деле. Потому что мне кажется, это было лучше. Ходим. Теперь подкапываем. Там набери. Сделаем. Так, ну ладно, всем пока, до скорых встреч. В следующей серии покажу, как доделать.